Доброе утро. Я вышла из дома, без Мишеньки, Мишенька дома. Сейчас зайду, запишу его к ветеринару. Потом еще хочу зайти в одну стоматологию, узнать, какие у них там расценки. Вот. И еще мне там нужно зайти в типографию, в общем, пробежаться, в общем, так сказать, по делам. Вот. Ну, а потом зайду домой и уже буду смотреть, что там дальше, потому что дальше тоже есть дела. Ну, а сейчас идем, запишемся. Ну, и вчера, знаете, ну, кто знает, в Одессе был прилет, как всегда, в жилой дом. Это уже, знаете, ну, все знают, да? Кто знает, тот знает, что всегда это в жилые дома. В этот раз в частный дом, возле моря. Хорошо знаю это место. Вот. И, конечно, я, знаете, когда читаю эти новости, всегда страшно, всегда как бы становится тревожно, жалко людей. Но когда я увидела фотографию женщины с ее убитой собакой, это, знаете, меня просто выбило из равновесия. Я вчера не могла долго, успокоиться. Меня накрыла такая какая-то, знаете, ну, я не знаю, как это назвать, грусть, тоска, описать это чувство, в общем. Ну, как-то надо, я не знаю, конечно, это все брать себя в руки, потому что переживаниями тут ничем не поможешь. Уже бесполезно о чем-то говорить. Вот, так что вот так. Докладываю обстановку. Утром было на самом деле холодно, ну, в квартире, по крайней мере. Миша замерз. Ну, мне было хорошо, но я чувствовала, что прохладно. Сейчас же вышло солнце, и уже сейчас будет через пару часов жарко. Здесь пик активности солнца где-то в 2, в 3. Вот. Но ветерок спасает. Вот, конечно. Потому что и влажности здесь нет высокой, как в Турции, например. И ветер постоянный, поэтому так, с левой стороны, ну, не буду показывать, чтобы внимание не привлекать, не смешать людей. Пенсионеры играют в шахматы, в шашки. Вот у людей развлечения. Хорошо, когда есть места, когда пожилые люди, вернее, куда пожилые люди могут прийти, познакомиться, провести время вместе. Ой, как красиво, это дерево цветет вот такими цветами. Ну, не видно отсюда, высоко слишком. Но видите, они теперь опадают. А аромат такой стоит, просто сумасшедший. Очень красиво. И здесь тоже, смотрите, какие лианы свисают с деревьев. Классно. Так хочется прям запрыгнуть и прокатиться. Ой, вот такие корни у деревьев красивые. Ой, вообще обожаю зелень, природу. Особенно это понимаешь, когда попадаешь в место, где этого не так много. Сейчас бы в парке Победы в Одессе погулять. Взять наш вкусный любимый кофе, львовский круассанчик. Так, ну, возвращаемся в реальность и идем к ветеринару. Нам нужно сделать прививку от бешенства. Заканчивается срок ее годности. Это обязательно, само собой, но плюс нам еще нужно ее делать обязательно вовремя. Даже заранее я делаю для спокойствия, потому что такой документ, как титры антител, вернее, анализ на титры антител к бешенству, сделать их такая проблема, что если он просрочится, то это все. Иду к океану через набережную, ой, к океану, господи, к ветеринару через набережную. Вот, хочу показать вам, доложить обстановку, как здесь с погодой. Жарко.
Утром было 17 градусов, но сейчас я не знаю сколько градусов, но однозначно воздух теплый, жарко. Вот. Видите, когда тучки, совсем пляж некрасиво выглядит. Когда солнце, это совершенно другой вид. Вот здесь у нас магазинчик Алио, в который очень люблю заходить, потому что там всякое барахло продается ненужное, но очень красивое. Как-нибудь зайду и поснимаю. Вот, ну и идем, в общем, к ветеринару. Постоянно стройки, здесь постоянно что-то строят, постоянно какой-то шум. Конечно, не хочу жаловаться, но сначала я вообще не могла привыкнуть. Я еще люблю свежий воздух, я люблю, чтобы окна были открыты. И постоянно кто-то кричит, они такие громкие, знаете. Ой, сначала это прямо доставляло дискомфорт. Сейчас я, конечно, уже привыкла, но звук постоянных строек, вот это сверлят, бурят что-то, это, конечно, очень действует на нервы. Вот. Ну, а нам вот так вот прямо, и мы придем как раз и к ветеринару, и рядышком стоматология. Какой красивый балкончик. Старое здание, но ухоженное. Такие цветочки красивые. У меня цветы вообще не приживаются. У меня это несчастная мята, которая вроде бы должна расти вообще всегда и везде. Ну и то вянет. Не знаю, попробую ее сегодня опять пересадить. Так, ну а мне сюда, сейчас посмотрим, если они открыты. Вот наша клиника. Она рядом с домом, поэтому мы сюда ходим. Обязательно что-то должно жужжать, когда я разговариваю. Вот. В общем, ходим сюда. Сейчас зайдем и запишемся. Вот наша клиника. Она рядом с домом, поэтому мы сюда ходим. Обязательно что-то должно жужжать, когда я разговариваю. Вот. В общем, ходим сюда. Сейчас зайдем и запишемся. Так, все, Мишу записала. Себя записала в другую клинику. Она и выглядит получше. Ну, по крайней мере, визуально. И цена здесь, в принципе, дешевле. Ну, не факт, что в итоге получится дешевле, потому что они сказали, что цена будет варьироваться от врач посмотрит, значит, и решит там, что делать. Если замена ретейнера, то это будет стоить 120 евро. Вот. Ну, я убеждена, честно говоря, что мне его менять не нужно, потому что там совсем чуть-чуть кончик откололся. Вот. Ну, а если просто фиксировать этот кончик, то от 40 до 60. Вот. В общем, записалась сюда. Теперь сейчас надо пойти отписаться там, потому что писать им мейл или звонить это бесполезно, никто никогда здесь не отвечает. Это если тебе что-то надо, тебе нужно прийти и на месте договориться. В общем, закончила я относительно быстро все свои утренние дела. Записала себя куда надо, Мишу куда надо. В общем, еще мне нужно было в типографию, но я сейчас думаю так, возьму Мишу, потому что он обижен был, что я ухожу без него. Пойду с ним в типографию, распечатаю то, что мне нужно. Вот, а потом пойдем с ним попьем кофе, потому что очень хочется кофе, чего-нибудь горячего выпить. И заодно там мне нужно еще смонтировать одно видео. Смонтирую видео, в общем, и так немножко с ним прогуляемся. Мы с Мишусиком уже вышли на улицу. Я переоделась, потому что жарко. Вот, сейчас нам нужно сходить быстренько в типографию. Если она открыта, конечно, потому что у них часы работы, это днем же они отдыхают, не работают здесь многие. Вот, но надеюсь, что еще открыто. Вот, а потом пойдем выпить кофе. Да, кофе мы пьем постоянно, каждый день, несколько раз, потому что у меня от кофе зависимость, даже от бескофеинового кофе. Я стараюсь пить без кофеина, вот, там по определенным причинам, но даже без кофеина вот у меня зависимость, знаете, от этого вкуса. Поэтому мы куда бы ни шли, всегда останавливаемся и берем кофе. Закрыты, но я не удивлена, потому что у них сиеста, то есть примерно с часу, там, до 3, до 4, ну по-разному они закрыты, поэтому придется еще вечером идти. В общем,
бегаю как конь, туда-сюда. Ну, ничего не поделаешь. Один кофе не справился с задачей немножко меня растормошить, поэтому взяла. Я вам лотерею, которую мы купили. Вот мы ее уже стерли и выиграли 2 евро. Ну, лучше, чем ничего. Бежала еще в магазин возле нашего дома. Купила очень полезные продукты. Вкус моего детства мороженое, химический вкус клубники, но почему-то я его очень люблю. То же самое касается вот этого желе, но я его просто обожаю. Именно вот этой марки, это канарская. Потому что я брала какое-то другое меркадоне, оно такое, знаете, не такое упругое, какое-то более, как жидкое, мне не понравилось. Сыр фета, муж попросил сделать гренки с этим сыром, сейчас делаю. И тесто слоеное сейчас хочу сделать. Сейчас, а может и не сейчас, не знаю. Слойки с абрикосом. Вот, в общем, сейчас буду делать гренки. Так, ну ничего хитрого здесь нет. Сейчас я взобью эти яйца, окуну туда хлеб и все выложу на противень, потому что буду делать в духовке, и посыплю фетой. Все, теперь отправляем в духовку минут на 15. Я думаю, 15 минут должно хватить. Так, гренки в духовку поставила. Сейчас у нас по расписанию обед у Миши. Покормлю его, а потом возьму свое мороженое и включу себе какой-нибудь сериальчик. Наверное, «Зимородок». Потому что, ой, конечно, как он надоел, это драма сплошная. Но все равно надо уже досмотреть, что делать. Но они, конечно, переигрывают, как мне кажется. Так, 20 минут прошло, вот наши греночки готовы. Не хотела есть, но так аппетитно выглядит, так что парочку тоже, наверное, съем. А потом пойду смотреть сериальчик и мороженое есть. Так, все, моя прелесть подтаяла, как я люблю. И сериальчик. Вообще обожаю эту актрису, она такая красавица, статная, и вообще она мне очень нравится. Из этого сериала вообще самая лучшая актриса. В главной роли, кто мне вообще не нравится, она меня раздражает. Вот, а вот это именно очень красивая. И Суну еще красивая девочка играет. Вот, но особенно и Факат мне очень нравится, как всегда подбирают аксессуары, макияж, цвет волос, одежда, в общем, вообще она мне, знаете, вот очень приятно за ней наблюдать. Все остальные, ну, такое. В общем, ладно, сейчас буду есть мороженое и досматривать 31 серию какого-то там уже сезона 2. Еще видите, что с мятой случилось, но я сетку сейчас снимать не буду, это сетка от комаров и от этих кукарач, которые могут залететь, вот, с мятой. Не знаю, то ли из-за того, что часто дожди были в последнее время, то ли от того, что грунт осел и нужно немножко повыше ее все-таки закопать, не знаю. Сейчас, в общем, отдохну, а потом хочу, не знаю, добавить земли, наверное. Что с ней делать? Она же вроде такая неприхотливая, что и не нравится. Вечно у меня цветы какие-то, знаете, что-то с ними происходит. Так, мы с Мишенькой сейчас пойдем готовить ужин. Да, Мишенька? Потом пойдем на прогулку. Но уже записывать ничего не будем. Хочется отдохнуть. Поэтому мы всем желаем хорошего вечера. И увидимся с вами завтра.